Друзья, искал в интернете, как определить, какой из ступичных подшипников гудит. Вот загудел, не знаю какой. В одном видео посмотрел, что оказывается на скорости на определенной, ну там 60-70 км в час, если вы рулем делаете, допустим, вправо, то гул как-то так вроде как прекращается. А при повороте, допустим, рулем влево, он остается. Таким образом, я так понимаю, что одно колесо, допустим, правое нагружается, а левое чуть-чуть высвобождается, и поэтому гул пропадает. Таким образом можно, собственно говоря, определить, какой из подшипника вышел из строя. Ну, в моем случае, я так понимаю, левый, потому что я вот несколько раз маневры такие делал, рулем крутил вправо, и на какое-то время, ну там, на несколько там секунд гул пропадал. Поэтому я так понимаю, что это, ну, как бы вказивка работает. Поэтому, кто не хочет ездить к мастерам, когда я сегодня подъехал, они все руки веером, пальцы крюком, приезжай после Нового года, мы тут празднуем, нам некогда, ну а ездить надо. Поэтому таким образом вы можете вычислить по большому счету, какой у вас подшипник загудел. Машина Ford C-Max. На него я не находил вообще где-то там ни отзывов, ничего, что-то там работает, не работает, ездит он, не ездит. В общем, машина отличная, но вот через 230 тысяч загудел подшипник. Представляете, 230 тысяч. Поэтому все это работает. Рекомендую вам так это, в общем-то, таким методом пользоваться. Всем спасибо, до свидания. Всем удачи в новом году, 21-м. Веселых праздников и поздравляю вас с переходом в эру Водолея. У людей все будет хорошо. Мы заходим в золотой век человечества. Ну, а наши братья пошабашат. Всем веселых свят. Пока.